Хотя история существования Сен-Тропе начинается еще в античные времена, до самого конца XIX века этот курорт был маленьким скромным поселением виноделов и рыболовов. Свое название Сен-Тропе получил по имени центуриона святого Тропеса, казненного при Нероне, лодку которого прибило волнами к берегу залива. Самым же славным моментом в истории города все его жители называют оглушительную победу флота Сен-Тропе, который своими 4 кораблями в 1637 году разбил испанский флот из целых 20 кораблей. Каждый год 15 июля этот славный эпизод истории торжественно празднуется. По улицам города проходит красочная процессия, так называемая бравада. Своей известностью город Сен-Тропе обязан французскому художнику Полю Синьяку, который обосновался здесь в 1892 году и впоследствии привлек других известных художников – Клеанс ван Донгена, Анри Матисса и Пьера Бонара. До сих пор Сен-Тропе – это место, где собираются многие непризнанные художники, которые, подражая знаменитым коллегам, мечтают снять апартаменты в Сен-Тропе и с головой окунуться в бурную и насыщенную яркими событиями жизнь местной богемы. Туристы каждый вечер прогуливаются по набережной и с огромным удовольствием рассматривают и обсуждают картины, а иногда покупают особо понравившуюся. Некоторые художники живут и творят прямо на набережной. Отсутствие средств не позволяет снять квартиру в Сен-Тропе, поэтому они вынуждены вести непринужденный образ жизни, который, впрочем, притягивает многих своей романтикой и необычностью. Любителям искусства будет интересно посещение музея, размещенного в капелле Благовещения XVII века, где вот уже много лет выставляется коллекция Граммон, в которую входят полотна известных художников Матисса, Бонара, Пикабия и Гогена. От квартала Понш можно неспешно прогуляться до знаменитой цитадели с необычной шестигранной башней, с высоты которой открывается незабываемый прекрасный вид на залив с городом и на альпийские вершины. В 1950 году Сен-Тропе стал съемочной площадкой для фильма «И Бог создал женщину» Роже Вадима, который принес мировую славу Бриджит Бардо, а самому Сен-Тропе популярность и наплыв туристов, поклонников великой актрисы, которые желали проникнуться атмосферой нашумевшего фильма. Этот фильм
стал режиссерским дебютом Роже Вадима. Бардо сыграла главную героиню, необузданную 18-летнюю Жюльет Арди, мечущуюся между несколькими мужчинами. В Европе фильм шокировал зрителей, получил массу негативных откликов и был осужден католической церковью из-за вызывающего поведения героини Бриджит и сцен, в которых актриса появляется обнаженной и танцует на столе. В сравнительно консервативной Америке фильм стал сенсацией, так как прежде столь откровенные сцены не были свойственны голливудским фильмам. Огромная популярность фильма в Штатах способствовала его повторному выпуску в Европе. Историки считают картину предвестником сексуальной революции 1960-х. Позднее по улицам Сен-Тропе маршировали жандармы под предводительством Людовика Крюшо в исполнении Луи де Фюнеса. Действие фильма «Бассейн» с Аленом Делоном и Роми Шнайдер тоже разворачивается в этом славном городке. Все упомянутые киношедевры буквально прославили это местечко. Городок облюбовали богатые путешественники и яхтсмены. Теперь это одно из самых престижных и дорогих курортных мест на свете. И многие мечтают хотя бы одним глазком увидеть Сан-Тропе. Этим маленьким городком Сен-Тропе Франция, а особенно Лазурный берег, известен на весь белый свет. Многие богатые люди предпочитают выстраивать здесь свои летние резиденции. И на это есть ряд неоспоримых причин. Во-первых, в Сен-Тропе всегда благоприятный средиземноморский климат, ласковое солнце, легкий бриз и умеренные осадки. А температура всегда радует возможностью понежиться на пляже. Именно этим местность очень напоминает Ривьеру, где также комфортно в любое время года. Во-вторых, это место можно по праву назвать сердцем Прованса, ведь здесь можно встретить истинный колорит этой местности. В-третьих, замечательный ландшафт создает разнообразие для времяпровождения отдыхающих. Здесь есть великолепные сосновые леса, соседствующие с комфортными песчаными пляжами, уединенные места, а также шумные дискотеки и бары. Конечно же, этот курортный приморский город располагает прекрасными пляжами. Причем там имеются как роскошные песчаные дикие, так и частные, специально оборудованные для занятий яхтингом, виндсерфингом, водными лыжами и другими спортивными развлечениями. Самым доступным пляжем можно считать Лес-Гранье. Он расположен у подножия крепости, рядом с портом. Залив Канибье весь усеян маленькими многолюдными местами отдыха. Бон-Террас, Кап-Сен-Пьер, Лес-Ален, Кап-Сен-Тропе и Таити-Плаж. В нескольких километрах от центра города находится знаменитый 5-километровый пляж Пампилон, место, где принято загорать и купаться в топлес. Just on the right now, we're going to rock the beach and take an interview with the funny movie with Louis de Funès. Les gendarmes au Saint-Tropez with the funny policeman Cruchot trying to capture the new people. Funny comédie, les gendarmes au Saint-Tropez. Auxiliar vendrá
camino irá hacia otro azul. Después yo no sé si hay después, si el sol volverá. Роскошная вилла Святая Тереза в Сен-Тропе, принадлежащая египетской богатой семье Аль-Файед, сейчас выставлена на продажу. Британские СМИ сообщают, что речь идет примерно о 93 миллионах евро. Именно здесь, на лазурном берегу Франции, сын миллиардера, продюсер Доди Аль-Файед, ухаживал за принцессой Уэльской Дианой, когда она отдыхала у него с сыновьями. Принцесса Уэльская и ее сыновья приняли приглашение египетского магната Аль-Файеда и его второй жены и провели отпуск в имении в июле 1997 года, обосновавшись в доме для гостей. Во время отдыха Диана познакомилась с 42-летним сыном бизнесмена Доди, после чего пара дважды самостоятельно посещала имение, откуда отправилась в круиз по Средиземноморью. На территории в 1,6 гектара есть огромная хозяйская вилла, бассейн, тренажерный зал, теннисный корт, причал для яхт, гостевой домик, где останавливалась принцесса Диана в июле 1997 года. Изначально данная вилла была построена в 1860-х годах для французского дипломата и руководителя строительства Суэцкого канала Фердинанда де Лиссеппа. По соседству с поместьем Аль-Файедов в Сен-Тропе сейчас находится вилла владельца Луи Виттон Бернара Арно. Después yo no sé si hay después, si el sol volverá a despertar, porque la canción no ha de ser verdad, porque Et donc ça faisait une clarté un peu exceptionnelle, Вообще, Валера, une belle visibilité. что это я все снимаю? Ouais, vraiment très bien. Bésame, bésame mucho. Cette chanson d'autrefois, je la chante pour toi. Bésame, bésame mucho. Comme une histoire d'amour qui ne finirait pas. On l'a chanté dans les rues sous des ciels inconnus et dans toute la France. On la croyait oubliée pour mieux nous aimer, voilà qu'elle recommence. Bésame, bésame mucho. Si dans un autre pays. Сан-Тропе – это излюбленное место отдыха для многих мировых знаменитостей, которые каждый год строят здесь новые дорогие виллы и покупают шикарные яхты, чтобы насладиться всеми прелестями в Сан-Тропе. Особенный провансальский колорит, насыщенные яркими красками пейзажи, теплое ласковое море, модные клубы и рестораны, пафосные вечеринки привлекают не только простых смертных, но и привилегированных особ. Здесь часто можно видеть Валентину, Еву Герцегову, Сиену Миллер и даже самого Романа Абрамовича.
Аренда вилл в Сен-Тропе в непосредственной близости к месту отдыха той или иной знаменитости становится все более и более востребованной услугой среди приезжих туристов, которым хочется хотя бы одним глазком взглянуть на своего кумира в обычной жизни. Bésame, bésame mucho. Si dans un autre pays, ça veut dire embrasse-moi. Bésame, bésame mucho. Toute ma vie, je voudrais la chanter avec toi. Bésame mucho. Bésame, bésame mucho. Como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho. Que tengo miedo perderte otra vez. Bésame. Bésame mucho. Кроме порта и гавани, наполненной десятками белоснежных яхт, песчаных пляжей и красивых панорам, в Сен-Тропе можно совершать увлекательные прогулки по улочкам с разными модными ресторанами и дорогими бутиками, ремесленными мастерскими и маленькими сувенирными лавочками. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos, verte junto a mí. Piensa que tal vez mañana yo ya estaré lejos, muy lejos de ti. Bésame, bésame mucho. Como si fuera esta noche la última vez. Bésame. В Сен-Тропе действительно есть неописуемый магнетизм. В старом городе здания излучают стиль и традиционализм. Все они окрашены в бежевые, кремовые или розовые тона. Улицы очень узкие. Большинство из них невозможны для автомобильного проезда. Местные передвигаются в основном маленькими мотоциклами. Таким образом, в городе практически нет движения транспортных средств по улицам, а по большинству улиц гуляют туристы, а не автомобили. Почти нет тротуаров, на которых не найдете хорошего кафе или ресторана. Все просто кажется безупречным. Прогулка по тенистым улицам, листва обильна, дополняется специфическим поведением и менталитетом местных жителей. Жители Сен-Тропе – серьезные люди, гордые, с чувством собственного достоинства. И совсем не волнуются, какие знаменитости там находятся и насколько они богаты. Для них просто невоспитанно и некультурно совать нос в чужую жизнь. Именно это одна из вещей, которые задерживают богатых туристов здесь уже много десятилетий. И не будем говорить уже, насколько спокойно и безопасно люди себя чувствуют, когда гуляют в Сен-Тропе. Потому что вероятность, чтобы на них напали и ограбили, здесь меньше, чем в любом другом месте.
теперь нас ждет прогулка по этому небольшому, но очень живописному городку.